Но, смысле, достаточно это не то потому что ему естественно ему надо закатываться и объясню почему у некоторых спортсменов трехзначные номера для участия в чемпионате Европы, чтобы их не менять на каждое соревнование те из спортсменов, которые выезжают за границу, свои номера оставляют и на чемпионате Украины. Поэтому некоторые спортсмены имеют трехзначные номера. В том числе Сманов Дмитрий номер 300. Он лидирует в этом заезде. Город Киев. Кандидат мастера спорта. И тренирует отец. Очень-очень сильный спортсмен просто. На второй позиции черный Антон Милик, а Дальше идет. Сергей и э, Андреев Франкин, 81 номер. Номер 3 плотно, э, рука после лидера достаточно плотно держится. И еще вполне возможны изменения в расстановке спортсменов. Он вот, отдавать вторую позицию и на нее приземлюйте третий номер 81 мастерам спорта, и мы надеемся, что это тоже восходящая звезда украинского и Ялтинского мотоциклетного спорта. Очень хочется увидеть на пьедестале почета, на более высокого ранга соревнований, и Тарасова, и Липина, и многих-многих других номер три. Литвин Денис Ялта. 81. Андреец Мастер, спорта из Чернобыль, номер 46. Человек Антон, не видок, спортсмен первого разряда. Итак, лидер уходит на очередной круг. И мы поддерживаем его великолепное мастерство, умение владения техникой. с этим

прогрел чемпионата европы многократный чемпион украины 764 морозов роман невирован в также расположатся они на финише и наблюдаем морозов Маханков не посмотрите посмотрите что они вытворяют вот это да в колесо я даже сам. Смотри, Маханько Морозов. Оба вот на М. Уважаемые зрители, Морозов, Маханько. К ним аматоров. Номер 31. Литвин Юрий. Город Ялта. Наблюдаем за интересным заездом. Молодежь, юноши, перспектива, будущее. 47, 101, 20 и 30. Мастер спорта Украины. Тарасов Владимир. 14 лет. Отличная оторвался. После лидера выполняет еще два круга, если, конечно, спортсмены. Если понаблюдать за спортсменами, которые идут на второй и третьей позиции, то мгновенно может изменить расположение. И по всей вероятности, отец Юрий, как раз спортсмен, наблюдает. И вот, глядя, как отнявшись со спортсменами, чтобы не было неожиданности, никакой, э, и, чтобы не прозевать, когда сидят в секции Киевской автодорожной института, Заслуженный тренер Украины, мастер спорта Братковский, лица чемпионат мира по мотокроссу. А также при поддержке Алушинского городского головы Ковато Станислава Васильевича. И при поддержке фантии Региона. Организатор соревнований СТЦ Абергери. Город Полуша. Маханку, номер 764 Бороза. Какое напряжение сейчас? Да, какая, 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 какая задача у Маханькова а задача Морозова ехать. Расстояние совершенно минимальное. И физическая, техническая нагрузка на мотоциклы. И тем не менее, тем не менее, Морозов впереди. 764.

Сейчас справились. здравствуйте, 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 Хорошо. И он готовил трассу лично, своими руками, со своими... И как сложится расстановка на грузовом пьедестале почета, еще мы не знаем. Итак... Да! Лепин да. на второй позиции, спешат на третьей.